Новый парк у центре места занимает 23 тысячи квадратных метров. Тут будут дорожки для прогулок, специальные зоны для відпочинку, а также специальные майданчики для организации фестивалей. Наш проект подразумевает территорию от Потемкинской лестницы до здания городского совета. Мы создадим дорожки для прогулок, не меняя их формы, которая была до этого, только сделаем их в форме брусчатки, которую принято использовать у нас. Одесса и Стамбул міста побратими уже 16 років. Тесная співпраця открывает новые просторы деятельности как для Одеситів, так и для стамбульцев. Я очень рад, что на карте города найдет свое место имя одного из величайших городов мира – Стамбул. отже, перший камінь у реконструкції парку закладений, і через деякий час нас буде радувати чудовий сквер у східному стилі. Лише сподіваємось, що він буде доглянутим та вільним від кіосків з китайськими сувенірами.